Дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі. Київ у прямому ефірі продовжується програма Громадська приймальня середа, 14 січня. Багато хто з нас вчора знову сідали за столи, куштували смачні смаколики. Насправді хтось зловживав алкоголем. А ще напередодні новорічних свят лікарі повідомляли і спостерігали І взагалі говорили про те, що щоб не зіпсувати собі новорічне свято, треба дотриматися міри і щодо алкоголю, і щодо їжі. Інакше це може призвести до серйозних ускладнень, до яких за мить ми будемо говорити у нашій студії з. Хірургом будьте з нами, не перемикайте. У нас у студії дуже рада сьогодні вітати Івана Клюска, завідувача хірургічним відділенням номер 2 Київської міської клінічної лікарні номер 15 хірурга вищої категорії, кандидата медичних наук, заслуженого лікаря України 2230971. Так я дуже вас прошу. Давайте прокидайтеся. Я Розумію, що вчора можливо дійсно хтось щедрий вечір досить потужно і гарно відзначав. Але давайте телефонуйте. Тема важлива. Зараз ми одразу на початку поговоримо з Іваном В'ячеславовичем. які можуть бути наслідки от реального переїдання або зловживання алкоголем саме під час новорічно-різдвяних свят. Чекаємо 223 двадцять А ви можете ставити абсолютно різні запитання. Все, що стосується шлунково кишкового тракту, саме хірургічного втручання, панкреатити, холецистити і так далі. Будемо чекати на ваші дзвінки. Вас рада бачити. Здравствуйте, добрий день. Рада вас бачити дійсно. І хотілося б цю тему підняти. Можливо, і варто про такі речі говорити напередодні, ну свят взагалі. Але мені здається, щоб скільки лікарів не попереджали лікарі, скільки б не навіть десь не просили своїх пацієнтів, які вже роками страждають на певні захворювання. Ну, люди все одно зловживають. Як не крути? Ну іноді таке враження складається, що всі чекають одного дня на рік для того, щоб сісти, вибачте, наїстися, напитися. А потім і так розумію, що. Это все приводит до того, что они с новорожденного стола, перепрошу, их перевозят на хирургический стол, правда? Ну, такие случаи тоже имеют место, конечно. Mm -hmm. Потому что наши люди э, празднование воспринимают как индульгенцию для пьянства, для обжорства. Поэтому э, незнание меры в таких вещах чаще всего приводит к проблемам и катастрофам брюшной полости. Mm -hmm. Які от нагадайте, будь ласка, ми зараз детально тоді перейдемо, поговоримо про методики, які зараз щодо лікування хірургічно є, особливо поговоримо про малоінвазивні втручання, наскільки вони можливі в тому чи іншому випадку. Які захворювання можуть або прокинутися, якщо можна так говорити, які дійсно можливо знаходилися в латентному стані довгий час, а потім от така надмірна надлишок їжі, алкоголю призводить до того, що вони прокидаються. Що це за захворювання найчастіше зараз для українців? Ну, чаще всего, наверное, это острый панкреатит, панкреатит. или обострение хронического панкреатита, холицестит, угу. который может быть спровоцирован имеющиеся ранее у пациента желчекаменной болезнью, бывают бескаменные холицеститы. У пациентов, которые имеют грыжи, которые принесли ранее хирургические вмешательства на органах брюшной полости в результате развития спаечного процесса. и не совсем типичного расположения внутренностей в брюшной полости могут возникать и кишечная непроходимость, которая требует непременного хирургического... А кишковая непроходимость, я вот, хотела про нее слов. Это такой стан, и, и диагноз пишет, ну, так и пишется, хроническая непроходимость. Кишечник – это киш... мышечный орган, mm -hmm. это мышечная трубка, по которой mm -hmm. пища, которую мы едим, проходит достаточно длительный путь. Э, обыкновенно у человека до 11-12 метров кишечника. Так вот, попадая в кишечную трубку, она претерпевает определенные биохимические изменения в результате пищеварения, и всасывания, а все остальное это перемещение или пассаж ее по кишечной трубке от момента начала пищеварения в ротовой полости и формирования пищевого комка и заканчивая нашим туалетом, который обыкновенно вот, значит, естественно прохождение пищевых масс, которые называются химусом, когда они угу. идут по э, желудочно-кишечному тракту до толстой кишки. Э, это прохождение э, масс по трубчатому органу, по мышечной трубке. И если их количество значительное, а э, положение этого органа не совсем э, удобоварим, удобное для перемещения этих кишечных масс, то возникает обтурация. і кишчастий непрохідність. І тоді ця ситуація вже буде потребувати втручання хірургів, так? Є в нас Действие. зараз розкажете, ну, не будемо, зрозуміло, що ми не можемо, ви не можете на словах розповідати, як це відбувається, ви звикли більше працювати все-таки руками, а в нас є дзвінок, після того продовжуємо. Говоріть ви в ефірі. Алло, добрий день. Добрий день, говоріть. Мені вже більше 50 років. У мене, ну, призначили панкреатит. И вот когда жирно я ем, ничего, а вот когда соленые огурцы, или что-то соленое, или вот кисло, боли начинаются в правом боку, в берге. Это это что может значить? Ну, это может значить, что у вас есть обострение вашего хронического... Угу. Так, э, далее, чекаем, вот телефонуйте. Э, вам нужно выполнить ультразвуковое исследование органов брюшной полости и выявить наличие или отсутствие камней или конкрементов в желчном угу. пузыре. Если таковых нет, это пациентка гастроэнтерологического профиля, она требует назначения таблетированных препаратов и специфической диеты, ограничения тех продуктов, которые могут провоцировать это состояние, и на том ее проблема может быть исчерпана. Чаще всего больным рекомендуют не использовать пищевых провокаторов, которые могут приводить к подобному состоянию. Ну а если у нее есть желчекаменная болезнь и внезапное сокращение желчного пузыря в ответ на прием кислой пищи uh -huh. вызывает вклинение камня в устье этого желчного пузыря, то, конечно, это наша пациентка, которая требует хирургического лечения и избавления от этой неприятности. его, да? Конечно. Так, а вот я как раз уже про коминсацию начали говорить. Я так розумію, знову я до говоріть, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Здравствуйте. Будь ласка, скажіть, 5 років назад, мені 65 років, в мене знайшли поліп у товстому кишечнику. 5 років. Я, звісно, я нічого такого не замічаю, щоб треба його вбирати, чи провити. Як бути мені з ним? Так, далі чекаємо дзвінків. Нарушення поліпів в товстій кишці, чаще всього звичайної находки. Полипы меньше 1 сантиметра, они требуют динамического наблюдения. И таких больных нужно наблюдать эндоскопически дважды в течение календарного года. Если мы видим, что полип имеет склонность к озлокочислению, то есть он теряет наличие ножки своей питающие его, которая фиксируется к стенке кишки, если он становится более плоским, если он растет, если на нем появляется изъязвление, значит, это может свидетельствовать ну, озлоко... об... говорить об о озлокочислении этого образования. Полипы требуют удаления чаще всего. Тем более, если они имеют размеры, которые превосходят 1 см. Поліп повинні uh -huh. бути удалені, тому що, э, е-е, якість і ту ткань, е, э, який входить в ставито поліп, може визначити тільки патогістолог. Щоб uh -huh. долі в этот поліп, ми, по-перше, ліквідуємо угроза злокочислення його, а по-друге, ми ознайомимось, з якої ткані состоит это новообразование. Так, 2230971, а давайте, будь ласка, далі приймати. Я сподіваюся, що Будуть у нас прийняті дзвінки найближчі у тій хірні ці хвилини, які є. Прошу так, тоді ми з вами далі йдемо. Повертаючись трошки ну, кишкова непрохідність, я розумію, що багато не будемо про неї говорити, але що хірурги втрутилися, якщо є потреба, зробили свою роботу, скажімо так, і пацієнт. Ну, через полный час отправляют его додому, но, опять же, диета должна быть правильной, должна быть контроль. Такие пациенты нуждаются в достаточно серьезной диете, угу. и они не выписываются просто так угу. из хирургического отделения. Им даются рекомендации в виде выписки, угу. там указан алгоритм действия этих пациентов, они идут в поликлинику по месту жительства, где за ними дальше наблюдает хирург поликлиники и гастроэнтеролог или терапевт поликлиники. Это как раз те люди, которые уже дают непосредственно рекомендательные э, такие моменты о том, как жить, как себя вести, что есть, чего не есть, как избегать подобных ситуаций. Вот. И такой последовательный механизм лечения и жизнедеятельности этих пациентов. Холоцистит, уже начали говорить, и я сразу хочу, чтобы мы з вами вы нам нагадали, как происходит процесс дзвінок. Именно... снова Говорить, будь ласка, я сегодня, сподіваюся, про все таким поговоримо про хирургичное, я возвращение говорить вы Скажите, пожалуйста, при панкреонекрозе, есть ли возможность лечения, и восстановления функций организма соответственно? Панкреонекроз – это как раз очень серьезное угу. и грозное осложнение острого панкреатита, потому что концепции хирургической острый панкреатит ⁇ это э, химическая или ферментативная гибель определенных участков поджелудочной железы. Поджелудочная железа выделяет ферменты угу. пищеварительные, выделяет их в кишечник и выделяет их в неактивной форме. Активизация этих ферментов возникает при контакте их с энтерокиназой, которая продуцируется стенкой тонкой кишки. И вот тогда они из неактивной формы превращаются в активную. Однако, если поджелудочная железа продуцирует свой секрет, а выхода наружу в просвет кишки нет в силу определенных обстоятельств, вот тогда как раз и возникает сначала отек этой железы, mm -hmm. это отечная форма острого панкреатита, а потом в результате активации этих ферментов поджелудочная железа начинает переваривать сама себя. И вот тогда возникает гибель огромного массива клеток поджелудочной железы. А так как это железа смешанного типа, которая выделяет и экскреторные, и инкреторные ферменты, то, конечно, те участки железы, которые погибли и выполняли определенные функции, к сожалению, уже не восстанавливаются. И большая часть пациентов, которые перенесли кросс, это люди, которые приобрели и приобретенную форму сахарного диабета, потому что поджелудочная железа, которая выделяла э, инсулин, к сожалению, в том объеме выделять его уже не в состоянии, так как большая часть этих островков Лангерганцев уже погибла. Это очень тяжелая категория пациентов, которая нуждается в наблюдении, в диспансерном учете и при обострении их состояния, госпитализации в хирургические отделения. Так, нас снова едут звонящие. Прошу, вы в эфире ради вас чути. Доброго дня. Добрый день, не говорите. У меня есть какие-то вопросы. Как грызть травохидную отвору диафрагмы? Что оно такое? Как оно с ним Дело в том, что пищевод, он... Это тоже мышечный трубчатый орган, который в силу своего названия четко уже и определяет свои функции. По нему пищевой комок спускается из ротовой полости в желудок. Так вот, когда он проходит через средостение и проходит в брюшную полость, то диафрагма – это мышечный орган, который является естественной физиологической перегородкой между брюшной и грудной полостью. Она имеет отверстие, через которое пищевод проникает в брюшную полость. Так вот, если это отверстие превосходит размеры самого пищевода, то Порой возникает такое заболевание, как грыжа диафрагмального отверстия. И если эта грыжа не вызывает у больного возникновения каких-то патологических ощущений то есть частых ижог, загрудинных болей, то в принципе с этой грыжей первой и второй степени большая часть нашего населения живет и порой mm -hmm. даже не знает о ее существовании. Но Если в результате формирования хиатальной грыжи, так называемой, у больного возникают несостоятельность кардиального дела желудка, попадание кислого секрета из желудка в пищевод, где ему не положено находиться, частые загрудинные боли, тогда, конечно, такие пациенты должны быть дообследованными. В качестве обследования обыкновенно используется рентген-контрастное испо исследование с баревой взвесью. И при верификации этого заболевания эти больные госпитализируются в хирургическом угу. отделении и в наше, в частности. И им проводится хирургическое оперативное вмешательство, которое предусматривает фундопликацию, то есть выполнение манжеты из стенки дна желудка для того, чтобы эта часть желудка не проникала в грудную полость. Вот, и ушивание ножек диафрагмы, что сокращает диаметр этого отверстия для того, чтобы эта грыжа была, в общем-то, уже и угу. излечена у таких пациентов. Это хирургические вмешательства, которые мы делаем и открытым методом, и лапароскопическим путем. Так, еду звоню, вожу а в в эфире. Добрый день. Добрый день. У меня мне 65 лет. Больше 10 лет случайно обнаружили, что у меня в этом самом, в пузыре камни 5-8 мм. И каждый год я проверяюсь на УЗИ, Болей боли нет, все. И так само одна треть заполнена, никаких боли нет, все употребляю полностью. И вот и все, кислый, слабкий, Надо удалять или не надо удалять? Ну, приятно узнать, что есть люди, Мы которые очень... все так, едят и, все пьет, дали и не имеют при этом никаких проблем. На самом деле это пациент, у которого этих проблем еще не было пока. Но учитывая образ его, э, скажем, питания и мышления, такие проблемы могут возникнуть. Поэтому желчекаменная болезнь – это проблема, которая должна решаться в плановом порядке. Ему нужно выполнить mm -hmm. лапароскопическую mm -hmm. холецистектомию mm -hmm. и продолжать есть и, пить. До, до этого. Да, продолжать есть и пить, как он это делал и ранее. Просто если этого не сделать, мы имеем вероятность получения и острого калькулезного холецистита mm -hmm. и развития панкреатита со сходом в панкреонекроз. Потому что мелкие конкременты могут выделяться через желчный проток и застревать в общем желчном протоке в самом узком его. Месте, там, где присоединяется к нему проток из поджелудочной железы. И вот такой эмбол или вот такой вот камень, который закупоривает этот проток, может вызвать тяжелейшую форму панкреонекроза, а вероятность исцеления, после которой меньше 50%. Поэтому такие больные должны быть оперированы в плановом порядке и раз и навсегда забыть о существующей проблеме. Так, далее, Чекаему. Есть звенок? Говорить вы в эфире. Алло? Говорить? Алло, добрый день. Добрый день. Будьте добры. У меня такой вопрос как заболевания внутренних органов влияют на состояние глаз. Могут ли вызвать заболевания глаз? Очень интересный вопрос. Я тоже замысла. И... Наверня... Наверняка... Наверняка он будет прежде очень интересным для глазных врачей, которые могут посмотреть в глаза и по состоянию да. роговицы да. даже верифицировать некоторые заболевания. Это вопрос глазному врачу, не хирургу. Але таке може бути, я так розумію. В Деї нашому організмі все має причину слідсної связі, uh -huh. і глаза теж зв'язані з внутрішніми органами. Так і до речі, людей. так само, як і зуби. Завтра про зуби будемо у цьому блоці говорити. У нас буде у студії стоматолог, тому будь ласка, вже коротко анонсую завтрашню нашу зустріч. Так, 223 09 71 Шановні глядачі, ще маємо час. Будь ласка, раді будемо вас э, почути. Якраз і поговорили ви про ось такі золоті стандарти холоцистектомію. А хочу ще щодо гострого панкреатиту. Ну з некрозом зрозуміло. Я так розумію, частина підшлункової, як би не хотів пацієнт, має бути виділена. А, хоча, в принципі, це ж відкриті методи, методі тоді. Чи може все таки застосовуватися і в таких випадках якісь малоінвазивні втручання? Віділі концепція лічення панкреонекрозу на сьогоднішній день. Максимально консервативные, угу. потому что в прежние времена все формы острого панкреатита лечились хирургически, и процент летальности был очень высоким до тех пор, пока не пришли к доктрине консервативного лечения этого заболевания и выполнения хирургических вмешательств уже в том случае, когда возникает осложнение панкреатита или панкреонекроза. Вот, значит, этот отек железы э, при активации ферментов трансформируется в лизис, то есть mm -hmm. в растворение ткани железы, в результате чего э, погибает какой-то определенный участок поджелудочной железы и даже та жировая клетчатка, которая ее окружает. И в таком случае, если, э, скажем, э, лечение было не совсем адекватным или же другие обстоятельства имели место в данном конкретном случае. У пациента из панкреонекроза, скажем, панкреатита отечной формы трансформируется панкреонекроз. Это ситуация, в результате чего мы получаем огромнейший гнойник в забрюшинном пространстве. Вот тот случай, когда снова используются эндоскопические методы лечения для того, чтобы пропунктировать эту область, установить туда дренаж и путем вот таких малоинвазивных методов отмыть эту полость от гноя вот, и стараться локализовать этот гнойный процесс, не допустить его расширения и распространения по парапанкреатической клетчатке. У нас три хвилини, є дозвонение, после того одразу еще один звонок приймем, поэтому, пожалуйста, одразу телефонуйте. Говорите в эфире. А ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Алло. Говоріть. Скажіть, будь ласка, у мене після операції по видаленню жовчного пузира э, ночі особливо приступи бувають. Пристопи чого? Щоб я просто, по... може бути, плохі сни сняться, чи що? Болі в животі, пристопи бувають. Да, да, так, просто боли такие, после операции. Mm -hmm. А операция выполнялась эндоскопическим путем или открытой методикой? Открытой. Открытой методикой. Давно это было? Годил пять. Ну, в данном случае с наибольшей вероятностью у пациента есть спаечная болезнь брюшины. И э, эта ситуация сопряжена с тем, что э, петли кишечника mm -hmm. фиксированы в брюшной полости, не совсем в типичном для них положении. И если человек особенно на ночь принимает пищу, кушает и ложится спать, отдыхать, то, конечно, боли у него могут возникать, потому что химус, проходя по кишечной трубке, вызывает спастические сокращения кишечника, потому что кишечник старается протолкнуть этот химус дальше. И если эти петли фиксированы в нетипичном и не физиологичном положении, то, конечно, этому пациенту Можна допомогти введенням спазмолітичних препаратів. Тобто тут вже ніякого втручання не може бути. Тільки говорять у будь мішательстві, любая операція uh -huh. буде приводити к формування цих спаєк, може бути ще в більшому кількості. Так, якщо є в нас ще додзвонювач, зараз готові будемо прийняти тільки одразу. Є дзвіночок. Кажіть, будь ласка, ми будемо завершувати. Прошу останній дзвінок на цей блок. Говоріть. Ви в ефірі говоріть. Говоріть. А студія. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі, говоріть. У мене в шов... у шовчому будилий камні, мені 76 років. Угу. Як мені поступати? У мене постійно в боку, в правим боку болить. Мені робили операцію, удалили, ну як сказати, один Угу. Это пациент, который ну, нуждается так, в хирургическом изъятие. лечении. Угу. И я могу даже пригласить его к нам Будь в клинику. Ласка, Милости ласка. просим, приезжайте, мы вам сделаем хорошую операцию, ликвидируем у вас пузырь. 76 пух, сроки ска... не НЕ переполнены. Нет, мы обследуем таких пациентов. Угу. Мы, если обнаружим какую-то сочетанную или смежную патологию, сначала лечим основное заболевание, угу. и после стабилизации сердечно-сосудистой системы, такие больные успешно оперируются в нашей больнице. Киевская городская клиническая больница номер 15 на Подоле и Линская 3. Будь ласка, якщо є необхідність, скажете, що бачили на телеканалі Київ, програма «Громадське приймання. Я зараз зазначу, хто був в студії, а ви тоді зрозумієте одразу до кого вам треба буде звернутися. Це до яка щойно телефонувала. Так, я вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося. Дякую, що так знаєте на таку серйозну тему, але десь з гумором. Правда, за це дуже дякую. Всім, хто телефонував, теж дякую за хороші запитання. Іван Клюцько, завідувач хірургічного відділення номер 2 Київської міської клінічної лікарні, номер 15 хірург вищої категорії, кандидат медичних наук заслужений лікар України. був бо... гостем другого блоку ми ж приходимо до корисних парад. Не перевикайте, будьте с нами після рекламы Побачимось!